Мы готовы, как президент Путин неоднократно говорил, мы всегда готовы к переговорам, но не видим готовности на той стороне и, самое главное, не видим договороспособных партнеров. Но то, что украинцы, вот режим, который пришел к власти после государственного переворота в феврале 2014 года, абсолютно не недоговороспособен, это, по-моему, уже никому даже доказывать нельзя. И даже те, кто его покрывает, финансирует, вооружает, они прекрасно знают цену этому режиму. И вот с такой, я бы сказал, яростной силой защищают Зеленского европейцы исключительно потому, что он воюет против Российской Федерации за европейцев, в целом за западные интересы, за идею Запада подавить Россию как конкурент. При этом та же, не хочу цитировать, но все-таки она по-прежнему занимает пост главы внешнеполитической структуры Евросоюза Кая Каллас, когда она заявляет: мы требуем, чтобы Россия села за стол переговоров, но сначала пускай она сократит свою армию и сократит свои вооружения, установит какой-то потолок. И дальше откровенно заявляет, как это сказали и многие другие европейские представители, что Европа будет не посредником за столом переговоров. А тогда кем будет Европа? Диктующим условия, принимающим акт капитуляции в России. Европа обманула и Россию, и весь остальной мир неоднократно. Запад недоговороспособен и вот действует по принципу: я здесь пообещаю, потом потяну время, потом либо Ишак умрет, либо, как там у нас в арабской пословице. И вот эта линия достаточно, я сказал бы, нечестная линия, нацеленная на то, чтобы односторонние выгоды получать, накапливать, снова требовать уступок и так далее. Эта линия, к сожалению, сейчас доминирует. Европа для меня вот в нынешнем ее состоянии, под руководством этих элит, но это для мировой дипломатии это отрезанный ломоть, по большому счету. Там раздаются голоса, вот мы все-таки когда-то поговорим. Это все несерьезно. Они имели огромное количество шансов, и они все эти шансы провалили. Рютте поехал в Киев, где прямо сказал, что Украина будет в НАТО. Он плевать хотел на то, что Соединенные Штаты в лице президента Трампа считают это неприемлемым. А Рютте просто заявил, обнявшись с Зеленским, что будет Украина в НАТО. И насчет признания реалий на земле, которые сложились в результате борьбы против киевского режима, населения этих территорий юго-востока Украины, публично заявлено Зеленским, и Европа его поддерживает, что никакого признания не будет. Мы остановим войну, накопим силы и потом будем отвоевывать свои вот эти земли дальше. Для того, чтобы на этих землях сохранялся нацистский режим, вернее, восстановился нацистский режим. И то, что Европа, помимо втягивания Украины в НАТО, им проще принять ее в НАТО, чтобы не делать роковой шаг и включать Украину в Европейский Союз. Он тогда развалится, это они прекрасно понимают. Было очень странно, когда после того, как мы согласились на предложение Соединенных Штатов в Анкоридже, Соединенные Штаты стали менять свою позицию, и вместо того, чтобы эти же предложения продвигать в отношениях с украинцами, они сейчас делают вид, что вроде и стороны пускай сами разбираются. Но это не очень последовательно. Так вот, Марко Рубио, выступая в Конгрессе, еще кроме того, что особенно Россия не готова к уступкам, он заявил, что Соединенные Штаты не посредник, потому что Соединенные Штаты последовательно поддерживают Украину, продолжая в тех же объемах, которые и требовались, поставлять оружие и военную технику. Но важен не только сам по себе диалог, хотя это так, он важен, но важно и реализовывать то, о чем договорились. Я еще раз хочу сказать,
на Аляске было достигнуто понимание очень четкое на основе конкретного предложения Соединенных Штатов. И если бы Соединенные Штаты свою инициативу продвигали по-настоящему, я думаю, что мы уже давно бы были за столом переговоров, и военные действия были бы прекращены.